Боролись сегодня после вчерашней тяжелой игры. Мало было времени на отдых. Хотели победить. Все вроде. Анализ, к сожалению, имеет оттенок вчерашней игры нашей. Почему? Потому что, конечно, я не сомневаюсь в том, что сегодня Динамо по суставу у нас намного старше в плане мастерства и мастеровидия. Плюс сегодня добавился еще игрок американец, и никто не сомневается в компетентности того же Шунделя, и того же Артура Дроздова, Пустозвонова Максима, и Слепенчука Артема. Но мы сегодня были совершенно в неравных условиях. Мало того, что у нас три человека 70 1997 -го года, 1995, 1996, 1998, так мы еще и имеем перерыв аж 13 часов между играми 14. Поэтому, конечно, не говорили дерби, надо давать бой. Это интересно, как его давать. Я считаю, что сегодня, что касаемо этой игры, мы добились самого главного в лице Инфиза. Мы делаем акцент на молодежи. Да, сегодня у нас есть Пархоменко, далеко не молодой, у него проблема со спиной. У нас есть швец. И имеющий опыт тот же Андрей Лебединцев. Все остальные игроки. Чайника, за исключением Добриков, это молодежь. И они сегодня получают хорошую практику. Сегодня вышел, не дрогнул Соловьев, сегодня вышел, не дрогнул Овчаренко, и сегодня Мусиенко достойно выглядел. Это ребята 18-17 лет. Поэтому это самое главное, то, что сегодня происходит. Последние годы, в общем-то, я продолжаю тенденцию о том, что мы должны вкладывать средства и время в. Наших баскетболистов. Особенно сегодня кризис. Сегодня вкладывать в форточку, там, где воздух, нет смысла. Это мое мнение. А то, что сегодня сыграли так, я думаю, что в том числе, это колоссальная усталость. Я сегодня смотрел на Дзюбу, это уже был не Дзюба, потому что... Если вы не забывайте, вчера первая игра. Целый ряд молодых людей, кто-то хуже сыграл, кто-то лучше сыграл. Вчера выиграли эмоции. Кто-то заснул в 4 утра, кто-то в 3. Это человек. И надо уже в 10 утра в 9 вставать уже и бежать дальше на игру. Поэтому еще эту игру транслируют по центральному телевидению. Мы говорим о том, что, чтобы люди смотрели или они больше не смотрели это. То есть мы же должны привлечь. Нам сегодня, я уверен, вот сегодняшнюю игру лучше всего бы прокомментировал господин Квартианы, тренер футбольный. Было бы что послушать. И был бы прав. Я вот все прекрасно понимают, что я имею. Это очень важно. Есть вопросы? во-первых, банальный вопрос по поводу, так задания на то есть развитие молодежи... А у нас другого варианта нет, кроме как развития молодежи. А вы посмотрите в заявку? Мне, мне предлагали сейчас выписать двух американцев. Честно, он сказал, нет. Потому что эти места никому ничего не дают. Лучше воспитать еще одного человека, молодого украинца. А вы считаете, если будут рядом с ним будут... Вы считаете, вы сегодня видели хорошего американца? Я... Вы сказали вам хороших американцев. Нет, не сказали. Я сказал хороших, я извиняюсь, я сказал просто американцев. американцы. Потому что если я возьму хороших, то хороший американец будет стоить, сколько четыре команды примерно стоят вместе. Сегодня. Такие как Инфис. Это в месяц. Месяц. Я не знаю. Мы хотим сейчас еще найти пару ребят молодых, перспективных. Я вообще считаю, что на сегодняшний день, это мое мнение опять-таки, это внутриклубный вариант. Есть сегодня нафаршированные хорошие селекции, тот же Южный, те же Черкасы, но может быть в какой-то степени Днепр тоже имеет, я имею в виду о резервных в составах, где можно было бы, мне кажется, распределить их ребят по командам, по одному, по два игрока с уклоном, чтобы они играли. 7 минут, 8, 10. Почему? Потому что наступит лето, и потом начнут формировать Ю-16, Ю-18, Ю-20. А игроков формируют игроков, это тот, который играет, а не тот, который называется игроком. А чтобы стать игроком, надо играть. Просто играть. Потому что потом едут на Европу ребята, и сегодня вот это, мне кажется, и появились бы еще какие-то 10-15 новых фамилий. Сто процентов. Мне кажется, это было бы более правильно. Мне так кажется. А тогда такой вопрос. Вот у нас в прошлые годы, когда Суперлига была более-менее на ходу, были легионеры, было все, вроде были детские школы в некоторых клубах работали. Тем не менее, точно так же если на чемпионаты Европы молодежные составы, все там даже проигрывали, за этим исключением. Как вы считаете, почему так получилось? Секундочку, секундочку. Вы имеете в виду, что такое проигрывали? Класс B, в класс Б вылетали? Да. Никто не вылетал. Хорошо, пускай. Вот видите, в чем ну, разница. Не все команды, некоторые вылетали, но я имею, то есть и мужские прай, допустим, ладно. Хорошо. Тем не менее, сегодня из тех составов на первых ролях практически никого. Послушайте, у нас есть гимн нашей страны. В нашем гимне очень многие вещи. Про гордость говорится нашу. да. Что мы не в Мерлей и так далее, и так далее. Так о чем же речь идет? Если сегодня у нас сегодня критическая ситуация в финансовой стране, чего не вкладывать в своих? Я не о том для вас спросил. У нас за все эти годы... Ну тогда была финансовая другая ситуация. Тогда был спонсор, который сидел на голове и говорил, выиграй. Вот же о чем речь. Сегодня же никто на голове ни у кого не сидит. Я правильно говорю? Я, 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 я могу тебя спросить, а спросить. Спросите. Я с удовольствием. По таким моментам вы всегда, когда работали в разных командах, в Одессе и так далее, вы отталкивались от состава. Бывало такое, что там не хватало, большие, допустим, хороших болитных выиграли, быстро, после и так далее. В этом инфизии, во-первых, двое молодых могут появиться. Это по какой-то позиции, в передней линии, допустим, или в задней линии. Не буду говорить. И хорошо, тогда, в принципе, ну по стилю в этом инфизе, вот на фоне тех команд, которые... У вы... нас, обратите внимание. Стиль вы сегодня видели. Это бьющая команда. Почему? У нас нет больших. За всеми надо бегать. Единственное, что у нас есть целый ряд, до чего надо дошлифовать. Почему? Потому что команда, которая бьет, ее надо плотно держать. Значит, которая команда плотно бьет, она должна уметь предложить себя под кольцом. Как это делать? У нас вчера больше получилось момента. Но мы вчера все-таки играли, где нам это по составу квалифицирования, они больше разбираются в этих ситуациях. Лучше будем говорить так. И второй момент. Мы 7 октября провели все вместе первую тренировку. Мы не сыграли ни одной игры. Ни в шахматы, ни в шашки, ни в карты, тем более в баскетбол. Ни одной. Поэтому вчера у нас была она же официальная, она же товарищеская, и сегодня мы продолжаем. Поэтому мы еще до конца себя, в общем-то, до конца не знаем. Если у нас Мусиенко играет вторую игру в жизни, полноценную игру. Вчера он 17 минут сыграл, это хоть очко забил, но это была полноценная игра. Это была он вышел, когда выходил, когда было минус, плюс, три очка, два. Если у нас Дзюба в том году сыграл какие-то 6-7 подряд игр неплохих, то сегодня он уже полноценный чемпионат играет. Вчера он сыграл 30, сколько, 8 минут, 6? 36. 36. И сегодня, если я не ошибаюсь, сколько? 30. Вот, пожалуйста, 34,5 минуты в среднем человек уже играет. Это уже Вчера он сыграл ярче, сегодня хуже. Вот откуда должен опыт. У нас одна ситуация, набраться терпения и ждать. Поэтому мы сегодня прекрасно понимаем, занять сегодня четвертое место или восьмое, эти места одинаковые. Они не дают сегодня участия в Еврокубке. Они не дают участия еще в чем-то и так далее. Поэтому, мне кажется, будет для нас очень престижно, если мы 3, 4, 5 игроков подготовим какие-нибудь сборные. Ну, мне кажется, это будет тогда этот сезон будет выполнен очень хорошо. Ну и плюс рождение нового клуба, и на сегодняшний день хотелось бы отметить, я не знаю, вот как Антон, и пусть он свое мнение скажет, мы сегодня находимся в шикарных условиях. У нас шикарный зал в инфизе, у нас шикарный тренажерный зал, фитнес-центр европейский. У нас прекрасная сауна и бассейн. Мы в таких условиях, честно говоря, не находились здесь. Это все создал господин Имас, ректор института. Непосредственный наш, будем говорить так, начальник. Поэтому очень хочется сказать ему огромное спасибо и всему его штабу, который нам помогал. Нам сделано все. Настолько все, что, честно говоря, хочется дождаться каких-то вливаний в клуб, просто людей отблагодарить. Просто кого по-мужски, кого по-женски. Будем говорить, мы на Украине живем. Вот и все. Это приятно очень. В этом отношении. Очень профессиональные, достойные люди. А мы стараемся, будем стараться показывать, что они вкладывают. И у нас цель такая. Мы сейчас будем играть, играть но одна из целей мы будем смотреть, присматриваться к молодежи и будем стараться набирать молодых людей, чтобы они поступали в Инфис, становились, как говорится, чтобы превращалось это название в. Действительность, инфиз. Как можно больше ребят. Вот, кстати, студент инфиза. У нас сегодня два студента с инфизой в команде. А желательно, чтобы было больше. Вот и все. Это нормальная ситуация. Видите, как команда исчезает, команда появляется. И единственное, что если она вот такой вот стиль, который мы сегодня трактуем, единственное, что мне так ну, будет хотелось бы, чтобы он, людям нравится это. Это когда команда не ходит, меньше ходит. Когда не тащит все время, знаете, волынку. Играет такой быстрый баскетбол, может быть, менее, менее думающий, но все-таки люди хотят на движение смотреть, чем когда прийти, вот это начинается качели. А так все. И поздравить хочу Динамо, кстати, с победой тоже немаловажно. Мы должны научиться друг другу поздравлять. Сегодня Динамо заслуженно выиграла. Ну, хорошая победа. Мы настраивались и, в принципе, знали, что матч не будет легким. Даже несмотря на то, что они играли вчера вечером, было видно, что молодая у них команда, они желанием играли. Вот. И мы, скажем так, две половины немножко разные провели. Первое, я считаю, что немножко мы лучше защищались, были как-то более собраны. Вот. А во второй, во второй, хорошо мы побежали, в третьей четверти очень там оторвались от них, как бы, скажем так, контролировали все время игру, но я думаю, что были какие-то моменты у нас расслабления небольшие, и я думаю, что мы могли как бы немного раньше, скажем так, закончить игру, оторваться более комфортно в счете, но они как бы этого не хотели, а мы где-то там неправильно действовали. Было, конечно, у нас много погрешностей, у нас есть еще над чем у нас работать, так что Самое главное, что победа есть, она добыта, нелегко. Вот, спасибо соперникам, и будем продолжать работать и настраиваться. На следующей неделе у нас две игры уже с более, скажем так, сильными соперниками, и две подряд, поэтому мы должны быть готовы. Ну, самое главное, это, конечно, победа. Это лучше любого поражения. Но, э, как сказать, и, ну, в глубине души знал, что будет тяжелая игра. Люди, которые там вчера победили, у них хорошее настроение было. Я имею в виду, как она команда, «Инфис Баскет». Они вышли вальяжно играть, им нечего терять. Очень сложно всегда играть с такой командой на самом деле. Сам был игрок, понимаю прекрасно. ну запас сохранялся все равно. То есть страдает дисциплина. Очень страдает дисциплина. Сразу получаем мяч, все хотят отличиться. Это как бы вторая игра уже, она та же, те же самые ошибки. Будем пытаться их исправить. Но не могу сказать, что чувствовали, что что-то не добьем их или проиграем. И как бы будем делать теперь анализ ошибок дальше. Есть вопросы к тренеру? появился американец. Ведь сегодня он так был заметен на позиции первого номера и второго, и даже моментами третьего. Все-таки с какой целью его приглашали, где он наибольше в общем, будет востребован? Чистый второй номер должен быть снайпером, то, что мы видели. Еще хочу сказать такую вещь. Любой приезд нового игрока – это, конечно же, дисбаланс в команде. Это факт. Никто этого не скрывает. Все опять спонтанно. За два дня все надо выучить кого-то меняешь, кого-то это, надо и посмотреть. Я думаю, он будет играть между, между Шунделем и между Слепенчуком. В принципе, был момент по защите, понравился. Но человек недавно прилетел, не может найти пока. Как говорится, надо, чтобы мяч в корзину попадал, для этого мы их берем. Но у него еще две игры посмотрят, дальше жизнь покажет. Белокопытывался уже давно, нету он в Харькове. Кудря тренируется, но пока увидели, что надо немножко посильнее усилить, где-то три позиции. Вот посмотрим, усиливаем мы сейчас первую. Это Фандерборг. И может быть еще две-три точно надо усиливать. Потому что если мы где-то хотим бороться, уже следующие игры покажут правду. Уже сегодняшняя игра мне многое показала. Я понимаю, кто у нас хочет мяч все время, кто не хочет. Надо наведем порядок, надеюсь, до следующей игры. Скамейка очень слабенько помогает. Где-то Гудков мог снять чуть-чуть, где-то помочь, но сразу от него отступает. Короче, есть вопросы, которые надо мне как тренеру решить. Есть вопрос еще открыт по некоторым нашим игрокам, не хочу называть их фамилии, но Немножко уже подустали от того, то они хотят, то они не хотят. Что будет, то будет, как говорится. Поэтому хотим уже полностью закончить комплектацию. Кто-то останется, кто-то уедет. И это самая главная наша сложность на данный момент, потому что добавляются игроки, дисбаланс. Раз те игроки вдруг выпадают по какой-то причине, это все надо понять и срочно сделать выводы. Вот-вот решит вопрос по постозвону, и все. Все остальные на контрактах, все работают. Так что мы уже переходим в фазу, когда нельзя держать игроков, которые в любой момент могут уехать. Но ну, тем не менее, есть игроки, есть. Значит, первую игру он отыграл здорово, Макс. Сегодня немножко, как сказать, тянул одеяло на себя. Надо, я уже ему сказал, что ты отдашь... 5, от 5 до 10 ассистов, ты будешь гораздо лучше выглядеть, чем... Но тем не менее, знаете, я уважаю каждого игрока, и даже больше меня разочаровывает пока скамейка. А как кстати, после травмы, я понимаю, не получает? Или... Нет, вы знаете, есть надежда больше на молодого Челована, как бы все-таки брал его в помощь команде, но мы не, не доставляем даже туда мяч, чтобы посмотреть. Раз доставили, был нелепый бросок, Поэтому, наверное, все-таки я б склонился б сейчас, что идет пока невыполнение требований по нападению. В защите есть моменты хорошие, где мы с этого сразу же уходим на 18-20 очков, и потом существует провал. Вот надо понять, почему этот провал. Ну, ну, вот, значит, передняя линия, вот, да, по линия центровые выйдут. Да, да, э -э ну. Вы знаете, я не буду зарекаться, потому что учим, учим ловить мяч, уровень такой, что не самый лучший. Ну, как сказать, конечно, нужен четвертый, пятый, надежный, который нам принесет под кольца. Нужен, ну, я же говорю, нужно три позиции, я просто не хочу. Ищем все. Идет процесс, потому что так как нас, я не понял, по какой причине вдруг начали фаворитов ставить. Хотя все идет, вы же понимаете, когда мы с командой только еще месяц прошел, как все равно добавляются люди, то что-то с этого лепить, ну, работаем. Я не буду жаловаться, идет работа, то есть э, притираются люди, это нормальный процесс. Но то, что мы не Южный Химик, не даже не Кривбас, не Запорожье, я посмотрел все эти игры, люди наиграны, не играют ни один год вместе, а у нас все люди как бы собрались и давайте сыграем. Ничего, сыграем, притремся.

Но я им сказал, что вы можете показывать, но надо исполнить и сделать, чтобы я понимал, например, что я неправильно что-то создал. А когда мы не доигрываем одну треть даже комбинации, останавливается движение, сложно понять. Но опять же, это мои проблемы решить это. Мужской баскетбол, честно, мне казалось, что немножко ребята, я же играл с многими даже еще, быстрее схватывают. Вы поняли? То есть, думаешь, начертил, вот-вот они сейчас начнут быстро делать. Та же самая проблема. И надо даже путать сторону комбинации. То есть, ну, и я присматриваюсь, и они присматриваются. Просто уже после этой игры наступил момент, что нечего присматриваться. Уже надо играть. Идет процесс притирки сложный. Ну, надеюсь, что что-то вырулим. Смотрю позитивно пока. Так что будем делать выводы. Кто-то будет сменен, кто-то поймет, будем сражаться. Я не думаю, что у нас будут какие-то проходные матчи, даже с лидерами.